Доброе утро. Меня зовут Елена Рудим, я инструктор фитнес-клуба Спартак-Жим. Вы хотите иметь красивые ноги? Комплекс несложных упражнений позволит вам достичь своей цели в максимально короткие сроки. Итак, приступим. Весь тело мы сохраняем на левой ноге, предварительно оставив ее мягкой в колене. Руки сохраняем на корпусе. Вместе с выдохом противоположную ногу мы направляем вверх, вверх и возвращаемся. Продолжаем. Плавный подъем. И спуск. Еще макушкой тянемся в потолок, подбородок направим вперед, выдох и поможем себе руками. Еще также в противоход работаем вверх и возвращаемся снова подъем и спуск. Напоминаю, что опорная нога остается смягченной в колене. Выдох и вдох. Еще также повторим последний раз подъем и добавим три пружины. Три. Два, один. Продолжаем. Три, два, один. Еще также. Три, два, один. Последний раз. В этом темпе. Два, один и снова. Каждый счет. Вверх и вниз. Снова. Выдох и вдох. Плавный подъем. И спуск. Выдох. Осталось всего четыре повторения. Три два раза, плавный подъем, последнее повторение и закрепим результат. Пружина вверху. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Фиксируем стоп. В самой верхней точке руки переводим на корпус, аккуратно ногу направляем назад, таз остается в одной плоскости. И добавим пружину вверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 два верху стоп, задерживаемся в самой высокой точке и аккуратно дальней ногой делаем шаг назад. Две стопы, две параллельные прямые. Впереди стоящая нога, немного носок направьте вовнутрь, колено оставляя мягким. Руки на корпусе и вместе со вдохом опускаем дальнее колено в пол. Вниз и вверх. Продолжаем. Вдох и выдох. Также спуск, и подъем При подъеме впереди стоящая нога остается мягкой в колени. Еще. Вниз и вверх. Спуск. Два раза повторим. Вниз. Последний раз. И снова три пружины в нижней точке. Три, два, один. Продолжаем. Три, два, один. Еще. При спуске весь тело остается между двух стоп. Последний раз, три два, и снова каждый счет. Вниз и вверх, вдох и выдох. Еще так же. Четыре повторения впереди. Еще. Два повторения оставляем. Последний раз и только пружина внизу. Восемь, семь, раскрыта грудная клетка. Еще, еще, четыре, три, снова фиксация, стоп, Внизу руки уводим перед собой, делаем шаг вперед, стопы на одной параллели, и мы толкаем таз назад, спуск, с подъемом руки опускаем вниз. Еще вниз и вверх. Еще ровная спина, шея продолжение нашего позвоночника. Представьте, что вы присаживаетесь на стул. Еще также вниз и вырастаем. Еще вдох. Последний раз вниз и сохраним пружину в нижней точке. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, снова стоп. Задерживаемся ненадолго в этом положении. Делаем спокойный вдох. С выдохом приподнимаемся вверх. Одна рука, противоположная нога. Бедра, колени собираем между собой. Пятку прижимаем к ягодице. Поменяйте руку с ногой. Очень спокойно. Растягиваем переднюю поверхность бедра. Замечательно. Стопы чуть шире бедра. Спокойный, но глубокий вдох. Возвращаемся вниз. Разгрузим поясницу, круг плечами назад. Хорошо. Один блок готов. Противоположный впереди. Мы меняем ногу. Противоход. Руки сперва сохраним снова на корпусе. Противоположная нога в одной плоскости. И вместе с выдохом противоположная сторона. Приступаем. Вверх и вниз. Также подъем. И спуск. Очень плавно включаем в работу руки. Еще выдох и вдох. Снова напоминаю: опорная нога сохраняется мягкой в колене. Еще два раза вверх и вниз. И снова короткая пружина вверху. Три, два, один. Продолжаем. Снова также вместе с подъемом выдох. Два. Один, последний раз тройка, три, два и каждый счет. Вверх и вниз. Выдох и вдох. Еще. Четыре осталось. Медленно макушкой продолжаем тянуться вверх. Только два повторения впереди. Последний раз и закрепим результат, добавляя пружину. Восемь, семь, шесть, пять, четыре, Три. В верхней точке снова стоп. Руки переводим на корпус. Уводим ногу назад. Дыхание спокойное. Короткая пружина. Вверх. Очень мягко. Раскрыта грудная клетка. Три, два. Стоп. Делаем шаг назад. Две стопы. Снова две параллельные прямые. Руки сохраним на корпусе. Колено опускаем в пол. Приступаем. Вниз и вверх. Вниз. Еще также. Спуск и подъем, весь тело между стоп, еще четыре, еще три раза, два повторения впереди, последний раз, внизу сохраните пружину, три, два, один, еще, три, два, один, два повторения, три, весь тело между стоп, последний раз, три, два и снова каждый счет, спуск. Подъем. Вдох и выдох. Всегда контролируя дыхание. Еще четыре. Три. Два раза осталось. Последний раз. И короткая пружина. В самой дальней точке контролируя дыхание обязательно. Вниз. Вниз. Три. Два. В нижней точке стоп, задерживаясь, руки уводим перед собой, делаем шаг вперед, две параллельные прямые и медленно опускаем таз назад. Спуск и подъем. Еще совсем немного осталось. Удерживаем сильные бедра. Также вниз. Два повторения оставим. Всего два раза. Последний и пружина в нижней точке. 8, 7, 6, 5, 4, 3. В нижней точке стоп. Только статика, задерживая, закрепляя наш результат. Спокойный вдох с выдохом. Приподнимаемся. Круг плечами. Замечательно. Одну ногу подтягиваем вверх. Калина прижав к грудной клетке. Круговые вращения стопой в одну. И в противоположную сторону. Делаем этой же ногой. Шаг вперед. Взгляд перед собой, ровная спина. Почувствуйте растяжение по задней поверхности бедра. Приподнимаемся и меняем ногу. Противоход, колено, стопа, макушкой продолжаем тянуться вверх. Противоположную сторону и шаг вперед. Раскрыта грудная клетка, ровная спина, ладонь над коленом. Потянитесь вперед. Возвращаемся. Спокойный вдох, спокойный выдох и добавляем круг плечами назад. Замечательно. Я вам желаю хорошего дня и отличного настроения. До скорых встреч. До свидания.